Только, то есть ты говоришь, что у тебя был Женя на той неделе, да? Да. И вы что, не разговаривали о том, что жена его беременна? Не, мы говорили уже. Я говорю, как это говорили, я знаю. А на каком она месяце? Ну, я не спрашивал, они мне не говорили, на каком месте, а я не спрашивал, не надоедал им. Слышишь, не надоедал. Может, слушай, может она должна вот-вот родить. Тебе что, не интересно все это? Так, нет, мне скажут, когда родить скажут, когда Не, ну, я бы, слушай, если бы мой внук, у него была беременная жена, я бы узнал, как беременна, что, как протекает, что слышно. А может, они не знают. Вот мама ходит сюда все время, бабушка, но ничего никто не говорит, понимаешь? Так, дедушка, ты боишься спросить. Спросить надо не бояться, ты боишься спросить. Зачем не бояться? Я ничего не боюсь. Ты же сказал, ты боишься. Ну, а Ты же сказал, почему сами не говорят? Потому что они боятся сказать. Все боятся? Да, все боятся. Чего боятся? Поэтому такая семеечка, и таких семеечек очень много. Я тебе другое скажу. Ты сказал, я боюсь им, ты же сказал, я боюсь им надоедать. Не хочу, ты сказал, не хочу им надоедать. Это то же самое, что бояться надоедать. Что ты боишься? Это не надоедливо. Спроси, как беременность, на каком месяце? Почему, спроси, почему мне не рассказали? Предъяви претензию. Это же неправильно, что тебя внук уже с 8-9 месяц, он тебе не рассказал. Это же какая-то полная ахинея, это ж скотство. Скотство. Ну, уже сказали, уже теперь сказали. Дедушка, уже, дедушка, ты же не услышал. Я тебе сказал, а ты им передал. Я не передал, я поставил это на видео, на весь мир, что такое скотство в семейке. Они что, не больные? У них нету маниакальной депрессии, как у меня. Они просто скот. И, кстати, скотство хорошее слово, это скот. Это просто низкое поведение. Ну, знаешь, люди очень много держат в секрет, пока это никто окончательно не проявляет. Как не... у нее уже живот, я не знаю куда, на полметра, на полкилометра от нее живот. Она сама по себе не очень худая. Тут еще и живот, поверь мне, оно уже давно видно. И все об этом знают из семьи, кроме тебя. А тебя за человека не считают. Почему не рассказать? Они меня никуда не будут бояться, все боятся. Вот чтобы я не пошел. Я пойду сделаю прививки, все будет в порядке. Дедушка, они могут тебе, они же позвонить тебе. Тебе Женя часто звонит? Не. А подожди, а что, вирус по телефону уже передаваться стал? Расскажи мне, что может я это пропустил? Нет, я ничего, он ничего не рассказывает, Джей. А почему он тебе не звонит? Почему он к тебе Я не знаю. А ты спроси. Я не спрашиваю. А ты спроси. Ты когда я долго не звоню, мне говоришь, и правильно делаешь. Я тебе должен звонить. Я твой внук. Я обязан дедушке звонить своему. А я, кстати, плохо делаю, что в последнее время не звоню так часто. Ну, вот видишь, ты сейчас хорошо делаешь. Ты хорошо делаешь. Я виноват перед... Он не звонит. Значит, он так понимает. Потому что он себя ведет низко. Женечка мой, Жекомка. Я не считаю, что низко. Дедушка, если ты считаешь, что не рассказать деду, что жена беременная, это достойный поступок достойного мужика, поверь мне, что ты не прав. Это недостойно. Это некрасиво. И ты это знаешь. И не нужно душой сейчас юлить. И лукавить не нужно, и юлить не нужно. Ты знаешь, это низко. Это низко. И тебя не навещать низко. А если они боятся вируса, можно позвонить. Они все низкие. А я низкий, что не приезжаю к тебе. Я тоже низкий. Тоже дерьмо хорошее. Но я на тебя злой. Потому что тебе все пофиг. Но не все, но много. Да. Ну я тебе скажу, ты сейчас в последнее время стал проявлять хороший качество. Дедушка, я тебе только такую вещь скажу. Я к тебе летал 2 раза и хотел еще больше. Брал тебя, и мы тут у нас с тобой, ты у меня гостил. Я бы вообще тебя сюда перевез, если была моя на то воля. Потому что там тебе делать нечего среди этих подонков, в этом стаде подонков. Это подонки, все подонки, все. Это не надо говорить. Дедушка, это правда. Не надо Они такие вещи, они мне не звонят, трубочку не берут. Да это подлая
свора. Подлая свора. Свора. Ну так они не понимают поздних. Дедушка, они все понимают. Все понимает. Недаром у моего папы язычок трясется уже много лет. Он все понимает. Волнуется. Потому что он боится, что будет скандал. Чтоб только тихо было. Он уже давно хочет в гроб лечь, а там же тихо в гробу. Он говорит, чтоб только было тихо. Чтоб только было тихо. А тихо в гробу. Ай, ладно, мне это так противно, что ты себе представить не можешь. Противно мне это все, даже думать об этом. Об этом низости, об этом. Они такие низкие все, что я тебе не могу даже передать. Оно мне аж... А я это сердцем чувствую. Я когда начинаю с ними общаться, потом у меня сердце, блин, что у меня сердцем я это чувствую, эту низость. Пусть я, может, какое-то крепкое слово скажу. Так поверь ты мне, это же не просто так. Понимаешь? Я не знаю, почему Дедушка, так получилось. дедушка, я Очень тебе, хочу. блядь, дедушка, это потому что такие люди, и поэтому они Эдику написали гадость, депешу, распространили низкую, поэтому меня из дома выгнали 2 раза подряд. 50, мне 45 лет, приехал с сыном уже, который дылда здоровый, с женщиной, с ребенком, они меня выгнали, эти ебанаты они и все после этого, долбоебы. И правильно сказали на меня, что а я их сын, у меня половина ген от мамы долбоебки, а половина от папы, и я тоже долбоеб получился. А что ты хочешь? В кого мне идти? Так все одинаковые, ну Нет. так все хорошо. Все плохо, одинаковые. потому что я перестал и говорю то, что есть. Если я такое делаю, такую подлость, значит я тоже подонок. Я должен был к тебе давно приехать. Должен был к тебе приехать. Кстати, может завтра поехать. Вот это было правильно. Приезжай. Не, уже нет времени. А? Я вот думаю, Алло. завтра поехать на денек. Я вот думаю- Ты говоришь, должен был приехать. Ну так, пожалуйста, я тебе всегда в любое время приму. Ну и правильно. Ладно, хорошо, я тут приехал в магазин, я тебя целую, давай. Ну вот, я тоже целую тебя. Будь здоров. Что Давай. давать? Я тебя целую. Никого дома нет, я один. А где женщины все? А там не дела какие, там муж свои разбирать, она поехала на свидание с адвокатом. Скоро приедет. Ну и хорошо, ладно. Давай, я тебя крепко Да. целую. Давай, хорошего тебе вечера. Спасибо, что будь здоров. Да, Ты тебе... не расстраивайся, ты приезжай сюда и прояви мужество. Дедушка, дедушка, Да. я этих подонков и к ним не зайду даже. Это ты не прав. Дедушка, Вот слушай меня, хочешь выслушай, а делай как хочешь, я тебе не навязываю. Я говорю, ты должен сюда приехать, прошло уже 2 года, наверное, с тех пор, как это возникло. 3 И... 3 года. 3 года, вот еще хуже. И вот ты как сын, ты младший, прояви мужество, геройство и приди, там все закрой, чтобы было все хорошо. Всё. Я Дедушка, не говорю, как, если что. я к ним пойду, я их так обматерю, что им Это только... нехорошо, нехорошо. Хорошо. Нет, Дедушка, это я не это поощряю. мне хорошо, мне это хорошо. А я сейчас живу в первую очередь для себя, ни для кого. Если люди ко мне хорошо относятся, я буду первым там около них и сделаю все, что в моих силах, чтобы им тоже было хорошо. А если они подонки, так я их всех, не хочу говорить что, куда, я их всех проклинаю. О, хорошее слово. Проклинаю. Это нехорошо. Это очень хорошо, очень хорошо. Дедушка, я очень хорошо ночью сплю после этого. Потому что я с такими людьми по одной, не то что по одной улице, по одной планете ходить не хочу. По одной планете. Но уже хожу, ладно, так и быть. Но по одной улице я с ними не пройду, не надо. А когда я к ним пойду, так я им все это скажу в лицо. Потому что меня это все бесит. Так нельзя, я тебе скажу, вестись. Никто так не... Даже если сделал какую-то глупость, извиняется, просит прощения, в общем, все исправляет. Ты смотри, вот такие страны большие, где миллионы людей проживают, и то
просит извинений. Дедушка, чтоб простили. я звоню, Да. эти подонки трубку не берут. Подонки. Ну, это я не знаю, почему Опять, они не дедушка, берут. дедушка, вот это вот удобно, Да. вот это я не знаю. Ты у меня спроси. Я тебе все скажу. Потому что я залез, знаешь куда? В какую гниль. Потому что папа Гриша кричал: пальцы порежу себе, маму свою, бабушку Женю люблю. А когда он ее бросил в Белой Церкви, а сам рученьки в ноженьки и под мамину юбочку спрятался, и к ней ездил раз-два раза в месяц, потому что мама Рая и бабушка Женя не любили друг друга. Бабушка Женя себя некрасиво вела по отношению к маме, шепталась с папой Гришей за маминой спинкой на идыш. Гнилая была карусель, гнилая. Они так вели себя, так мне было завидно. Дедушка, гнилая Да. вышла карусель, Маруся. Это гнилое поведение. И мама Рая правильно сделала, что оттуда вот это. И к ней не, я ее видел 2 раза в жизни, бабушку Женю, потому что они себя вели по гнилому. А он: ой, я маму люблю. Только его мама, бабушка Женя, последние 10 лет, или сколько там, да, 10 лет, провела одна в Белой Церкви. И слава еще Богу, что там рядом была Ася. Помнишь Асю? Асил, Конечно. это которая жила там напротив них. да? Прямо напротив, дверь в дверь. Это Ася, Да, доктор. дверь. Да, это Ася, Но доктор. я тебе скажу, некрасиво так вестись, уже разговоры о людях, которые уже их нет на этом Дедушка, свете, кому понимаешь? некрасиво? Мне все красиво. О, видишь, почему тебе красиво? Потому а мне что, некрасиво? дедушка, потому что я говорю то, что я думаю. Если я думаю, что себя вела плохо, Ну и же нет уже, думай, дедушка, я тебе сейчас думай, еще нет, скажу. Послушай меня. Бабушка Лиза, я ее люблю, ты знаешь. Я ее всегда люблю, она мне ночью снится. Но она себя тоже вела очень по-злому иногда с мамой. Так с ней по-злому говорила. Мама ей ничего такого не... Она ей по-злому. Может, она какую-то тоже чувствовала гадость от мамы. Она и так по-злому иногда говорила. Она никогда такой не была ни с кем, только с мамой. Я это помню. А почему так? Кто мне это расскажет? Почему такая была злость на нее и ненависть? Аж прямо в лице она менялась. Бабушка Лиза, твоя жена, моя бабушка. И ты это знаешь. Знаешь? Ага, ревность. Я не пойму, что по-злому они разговаривают. Они могли поругаться, по-злому поговорить, а потом помириться. Дедушка, ты не знаешь, что такое женская ярость? Ой, это лютая тема. Бабушка Лиза ее иногда ненавидела. У нее в глазах была ненависть. Я это помню. Я маленький был. Думаю, что такое? Почему бабушка такая злая? Я такой не знаю, я не Дедушка, знаю. ты был на даче, гвозди бил в доски. Конечно, ты не знал. А я это все... Да, да. И домкратом дом валил. Равнял. Домкратом чуть дом не завалил. Я его еле тебе исправил. Да. Все приходили на дачу. Ладно, хорошо, давай, я тебя целую. Потом поговорим. Да. Ты где сейчас? Ты едешь домой? Я в магазин приехал, тут рыбу куплю сейчас. Давай. Ага, ну будь здоров. Я тебя целую Ты крепко, еще давай. не кушал, да? Я только с работы сегодня задержался. Давай, я тебя целую. Ага, ну будь здоров. Все, Да. целую, давай. Приятный аппетит тебе. Да, взаимно. Давай. Я позвоню тебе скоро. Давай, целую. Ну, будь здоров. Пока. Пока. Давай.